До свидания. Йо-хо! Во что поиграем? Переворот или воздушная петля? Воздушная петля? Летите вверх, насколько можете. Это здорово. Одна ошибка, и вы упадете и разобьетесь. Сегодня мы навестим Литл Рокет. Она полетит на Луну на целый год. На Луну? Отлично! Она давно мечтала побывать на Луне. Скорее, давайте играть! С дороги, я взлетаю! Взлетаешь в космос? Нет! Тогда куда ты летишь? Это не ваше дело! Успокойся, Литл Вайт. Чего ты злишься? Простите. Ты поедешь к Литл Рокет? У меня дела. Я не поеду с вами. О, стартовая площадка там. Поехали! Стой! Спиди, стой! Эй, привет, Литл Рокет! Ты взлетишь вертикально? Вот это да! Как здорово! Почему ты такой грустный? Ты поссорился с Литл Вайт? Откуда ты знаешь? Догадался. Она фыркнула и улетела. Я найду Литл Вайт! Я с тобой! Они всегда везде суют свой нос. Литл Вайт, ты не попрощаешься с Литл Рокет? Не твое дело, Хэппи. Литл Вайт, вы же друзья! В прошлом она собралась на год в космос и мне не сказала, как так можно! Так с друзьями не поступают! Это неправильно и некрасиво! Но неужели ты не понимаешь? Ей будет там одиноко без тебя! Один. Скорее! Литл Рокет уже взлетает! Нет! Три! Поздно! Запуск! Литл Вайт! Что ты делаешь? Чичи-сила, изменись! Скорее! Давайте догоним ее! Все... А? Литл Вайт? Литл Рокет! Что ты хочешь? Я только хотела с тобой попрощаться! Это опасно! А? Ну и пожалуйста, лети, если тебе это так надо! Никто тебя не держит! Я мечтал попасть на Луну! Я бы полетела с тобой! Возвращайся! Ты же развалишься! Я буду ждать! Нет, у нас кончается топливо! Мы развалимся! Чичи-сила, изменись! Спасибо вам, друзья! Я вам так благодарна! Отлично! Но это было опасно! Я думал, мы все разобьемся! Послушайте, а давайте еще раз все вместе полетаем!